Всем привет! И вы попали на мой канал Тока Бока. И сегодня у нас четвертая серия сериала «Летим на море». И перед началом видео я хочу попросить вас подписаться и поставить лайк. Поехали! Блин, даже душа не было. Что случилось? Да душа там не было. Понятно. Ну ладно, я смотрю, ты тут продукты хорошие принес. Давай уже кушать, я так не могу. Я тоже очень хочу кушать. Ой, извините, но я не такая быстрая. Сейчас зажу продукты и приготовлю. Может, мы тебе поможем? Нет. Мам, ну так будет очень долго. Девочки, не злите меня. Мы просто хотели помочь. Я рада, что вы хотите, но все равно не надо. Ладно. Так, хлеб. Окей. Какая-то коробка. Кастрюлька, спасибо, даже с собой ее заберу. Конечно, забирай. Какая она красивая. Надо ее сполоснуть пока что. Блин, картошка. Я смотрю, там еще ее очень много. 3. О, нет, я не могу ничего достать. 4. Курица, сосиски и хлопья. Все, молодец, спасибо. В этот раз хорошо закупился. А не как в тот раз купил пачку киндер-сюрпризов. Стоп, ты не догадался купить яйца? О, нет. Ладно, и за это спасибо. Все, пойду отдохну. Я устал, там так жарко. Так, сейчас я вам сварю курицу с картошкой и суп такой будет. Блин, я думала с хлопья. Нет, суп на обед, а так с хлопья. Ладно, сейчас быстренько хлопья вам сделаю. Блин, тут только одни. Ладно. Нет тарелок. Сейчас пойду попрошу. Опа, вот нам и принесли все. Оп, это все Амелии. Вот еще вам тарелки. Держите. О, прикольно. Все, это мне. Слушай, Яна, извини, но я хлопья. Ты все равно не люблю хлопья ешь. Ты возьми себе тарелку. Мам, можно сосиски? Прекрасно. На завтрак сосиски. Ну, бери. Спасибо. Какие они вкусные. Боже мой, я ненавижу хлопья. Спасибо, что ты их ешь. Я обожаю. Вот это у тебя вкус. Ну да, мы с тобой разные. Давай переоденемся. Давай. Подожди, мне сидеть. Давай попросим, чтобы мы пошли вдвоем купаться. Слушай, давай лучше попросим, чтобы мы все вместе пошли. Ну ладно, давай. Мам. Чего случилось? Можно мы пойдем купаться все вместе? Ну ладно, давайте. Что? Ты так быстро согласилась? Офигеть. Да, ну пока не передумала, собирайтесь. Я, конечно, не передумаю, но все равно. Ага, конечно. Все, погнали скорее, а то мало ли и вправду передумают. Боже мой. Так, это не надо. Почему? Когда такая О, все, я переоделась. Сейчас тоже быстренько переоденусь. Я самый первый. Мне повезло. Все, мам, мы готовы. Угу. Сейчас тоже быстренько переодену купальник. Давайте мы сделаем с вами девичник и пойдем втроем. А Василиса? Точно, Василиса, вставай. Да, мам. Скорее собирайся, мы пойдем сейчас. У нас будет с вами девичник. Амелия не пойдет, она маленькая. Пойдем купаться. О, крутяк. Ой, это же не мой чемодан, блин.
Это мой купальник. Блин. Вообще нечестно, не одевается. Все, я готова. Если Амелия была бы побольше, мы бы взяли ее с собой. А так пойдемте. Кстати-ка, нам надо будет с вами купить что-то попить. Зачем? Мне лень натречить. Ничего, не сломаетесь. А, я вспомнила, мы вчера с вами брали. Это вы куда собрались еще? Мы собрались гулять вчетвером. У нас девичник. Боже мой. Ладно, я не мешаю. Все, я сижу. Вот и не надо. Блин. Какая мама сегодня крутая. Я что-то не поняла, зачем мы приехали. Мы уже договорились не брать ничего попить. Поехали на первый уже. Так, все, пойдемте. Вот и море. Я так этого ждала. Да, мам, я тоже. Хопа, хопа. Так, пойдемте туда подальше. Боже мой, какая она. Так резко холодно. Так, в общем-то, тут есть комнатка. Можно отдохнуть тут. Погать. В общем, девочки, кто устанет, там есть комната, можно отдохнуть. Прикольно. Ладно, давайте пойдемте купаться. Идите сюда. Блин, давайте возьмем какие-то водные штучки. Да. Давай, мам, я схожу. Хорошо. Быстренько сбегаю. Так, сейчас быстренько возьму вот это, вот это. Блин, ничего не берется. Мячик не берется. Так, возьму еще 2 круга. Ай, ладно, возьму 3. Все. Хватит. Так, все, наконец-таки приехала. Мячик. Вот, я мячика взяла. Ну ты издеваешься, чего так мало? Да ладно, шучу, я все взяла 3 круга. Хорошо, сейчас пойду возьму. Оп, оп, и еще один. И еще один. Все, кстати, ребята, еще хочу сказать, что на фоне у меня тут фильм, поэтому не обращайте внимания. Да, ну как бы просто идет телевизор. Продолжаем. Так, ой. Я буду вот в этом кругу. Я не буду ни в каком кругу, я для вас. Вот, я мячик буду. Давайте сначала в мячик. Да, давайте. Оп. Опа. Блин, я не словила. Я тоже не словила. И хоп, я словила. Вообще я кидала Яне. Но словила я. Оп. Блин, вы что, вдвоем играете? Ну реально. Ладно, давайте просто на кругах. Я вот на этом буду, которым я и хотела. Я буду... Я на вот этом буду. Ой, краски на арбузе хотела. Девочки, ну давайте хотя бы в догонялки поиграем. Или что-нибудь. Чего вы такие скучные? Давайте. Давайте. Ляп. Блин, я вода. Да. Хопа. Хопа. Ляп. Блин, я вода. Ляп. Теперь я. Я за мамой побегу. Ляп. Ах вы. А я ляпну тебя. Тебя. Не, как-то скучно. Давайте не будем. Так, ладно, все надоело. Пойдемте обратно. Круги тут оставим. Так.
Сейчас быстренько переоденусь в свою одежду. Ой, это же не мама. Уже все запутала. Так, сейчас быстренько переоденусь в свою одежду. Вот это. Вот эту одену. Нет, не хочу. Хочу свой любимый домашний костюм. О, надо все развесить. Это неудобно в чемодане. Так, все, я сейчас переоденусь и буду готовить. Вот, уже все развесила. Да. Готово. Паспорты тут оставим, уже все. Мне тут как-то мало вешек. Ну, в принципе, одежды-то у меня тоже немного. Буду в этом ходить. Хотя нет, он слишком жаркий. В этом. Нет. О, нормально. Так, все, я буду готовить кушать. Так, сейчас быстренько я тоже переоденусь. Так, одену... Где моя вся одежда вообще? Вот этот вот костюмчик. Он очень красивенький. О, там вообще мне нравится. Так, я готовлюсь. Пожалуйста, не отвлекайте меня. Окей. А можно свой телефон взять? Да, только не отвлекай меня, пожалуйста. Спасибо. Какая прикольная игра. Это ведь блокбаст. Так, ну, я не знаю, я пока что просто постою. Не знаю, что поделать. Все быстренько приготовлю. Как кастрюлю открыть.